Мое личное мнение, как защитника, который принимал участие в первоначальных следственных действиях, на данном этапе э, произошел только осмотр места происшествия и был произведен обыск. Обыск был санкционирован Печерским судом города Киева. Процессуальные документы имелись. Поэтому э, мы никак не препятствовали проведению следственного действия, ни я, ни мой подзащитный. Что касается э, каких-либо э, данных, перспектив, прогнозов по рассмотрению этого дела, ну, э, очень мало еще фактов и у стороны защиты известно. Перед нами еще не раскрыты материалы э, уголовного производства. На данном этапе известно, что Генеральная прокуратура Украины. Подозревает, я не могу говорить обоснованно или не обоснованно, но подозревает э, моего подзащитного, стипенника Сергея Дмитриевича, в совершении правонарушения, которое квалифицируется как получение неправомерной выгоды. Степанюк утверждает, что он никаких неправомерных действий не совершал. Какие имеются доказательства у стороны обвинения, нам уже, я повторяюсь, не раскрывали. На данном этапе мы их оценить еще не можем. Вчера по постановлению следователя, он действовал в рамках своих полномочий, предусмотренных уголовно-процессуальным кодексом, мой подзащитный был задержан на 72 часа. В течение указанного периода, 72 часа, следователь обязан обратиться в суд с мотивированным ходатайством об избрании меры пресечения. Защита, естественно, будет высказывать свою точку зрения по этому действию, но окончательное решение будет принимать суд. Говорить сейчас на данном этапе об обоснованности возбуждения уголовного производства, а тем более о виновности или невиновности моего подзащитного, я считаю преждевременным. Конституция Украины, ныне действующий уголовный кодекс, уголовно-процессуальный кодекс гласит, Никто не может быть признан и объявлен виновным в совершении любого противоправного действия, иначе, как по приговору суда, вступившую в законную силу. Пока нет приговора суда, а тем более на стадии, когда было совершены только первоначальные следственные действия, у нас, к сожалению, пресса, уважаю, пресса имеет право доводить о фактах, которые ей стали известны к мнению общественности. Но вот государственные чиновники, государственные деятели ни в Твиттере, ни в интернете, ни в печати, ни в телевидении не имеют права высказывать свою точку зрения, тем более в плане того, что считают кого-то виновным и считают вину доказанным. Это противоправно комментарии, и более того может расцениваться как давление на суд в будущем со стороны государственных чиновников.